Алло, ]mumbles. Алло, Иночка, здравствуйте. Меня да, Юля зовут. Мне только что Леша ваш номерочек дал. Da, э Sta да, да, да. Расскажите нам, пожалуйста, какая там проблема с помощью, э кто <autonomous> помогал, кто не помогал, в чем, ну, в чем mm -hmm. вообще проблема. Как бы изначально была озвучена сумма, как бы когда Вячеслава привезли, как бы 12 тысяч, что нужно сразу как бы кто сколько привез, кто только скинул, как бы я только знаю на словах. Я знаю, что ребята, друзья были, они скинули сразу, наверное, тысяч, как бы, наверное, семь-восемь. Ну и как бы говорят, что подозреваемый тоже дал восемь. Ну, как бы вот уже как бы получается сумма где-то 14-15 тысяч. Как бы где остальные деньги делись, как бы я тоже не знаю, чеков мне София не показала. И чеки находятся на данный момент все у нее, и надеюсь, что сегодня чеки будут у меня уже. Потому что сегодня она как бы все отказывалась мне их отдавать. То есть, изначально, ну, София занялась полностью, правильно, сбором? Да, да. Потому что я как бы, ну, понимаешь, я да, в стрессом. Я как бы, ну, доверила полностью человеку как-то, ну, вот тут упустила этот момент. И она, не спросив меня, как бы начала заниматься всеми делами, непосредственно с врачами, с лекарствами и со всем, то есть, она сразу все взяла на себя. Mm -hmm. э, следующий вопрос. Э, сейчас подождите секундочку. Сейчас. Mm -hmm. Алло, алло. Да, да, слушаю. Да, да, да. И вот как бы еще такая информация ко мне вот только сегодня дошла, что еще люди в пятницу меня в больнице не застали, но передали как бы сумму небольшую. Это тоже журналисты. Они передали Софии, чтобы она передала мне деньги. Я об этом узнала вот как бы только сегодня, как бы сегодня уже понедельник, как бы вторая половина дня, то, что были переданы деньги в пятницу, я от Софии не знала. Uh -huh. э, ничего мне не передала она. Ну, как бы то, что военные помогают, на словах как бы это есть, но лично ко мне никто не подходил. Лично мне деньги никто не передавал. То есть э, Допом... может совсем... Софили... Ну, Снова про допомогу идет, то, что мы избираем, мы допомагаем, а выходит, что до вас она не доходит. Правильно? Ну, как бы да, лично ко мне, я говорю, лично ко мне никто не подходит вообще не подходит, как бы и лично никто не дает деньги из военных ко мне. Никто не подходил, никакую ни моральную, ни материальную помощь мне, то есть, не, не надавав, как говорится. Mm -hmm. То есть получается только просто... это, чтобы людей без посорения, особенно на картку отрывается. Да, да, да. То есть вот это да, вы, это вы, помогает, вы, как, имеете, как да? бы родные, близкие, как бы люди, вся Украина, как бы скидывает. ну и люди за границей, то есть как бы я тоже получаю переводы, как бы скидывает. Э, в переводах и в банковских операциях фамилии София Скибу я то есть нигде не наблюдаю, как я вижу, мониторю, то есть никто кто скидывает, как бы фамилии имена, ну такого именника София Скиба нигде то есть не было. Ну, вот как-то так пока мы... Ну, и чеки, я же говорю, то есть, должны быть о покупке всех препаратов, как бы, непосредственно у меня или у мамы Вячеслава, но ну, а они почему-то на данный момент еще находятся у Софии. Я сегодня подошла, я вот сегодня к ней подошла э, и попросила, говорит, София, э, дай мне чеки. Она сказала, я тебе чеки не дам. Гроши, которые я сбирала и которые я отримывала э, в руки, я буду за них нести ответственность. Я ей перезвонила, да я перезвонила ей второй раз, когда я уже вышла от врача, и мне врач это говорит, что деньги должны быть непосредственно у вас, и чеки тоже у вас. Я ей еще раз позвонила, но ее уже на месте не было. Она говорит, я тебе чеки не отдам. Но вот буквально вот полчаса назад она перезвонила, сказала, что у нее еще какой-то чек появился, и что она сегодня как бы готова мне их предоставить. То есть вы, получается, из-за вот этой ситуации потеряли немножко контроль, да, да. Вообще. Да, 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 Я Чем потеряла лечат, контроль. да. Чем да, лечат да, да. и ну, сколько на это уже ушло денег, а у вас же непосредственно да. это спрашивать начинаю да, что вот мы ну, мы как, помогаем, бы, да. как ну, что? Ну как бы мы тоже покупаем, то есть мама Вячеслава, то есть как бы тоже сегодня тратит как бы деньги, то то, то, то вы как бы понимаете, то то нужно купить, то шприцы то пеленки, то препараты, то те же спирт вата ну, то есть все это нужно, как бы хоть по 1000 то двести, то... Кто как бы у мамы эти чеки есть. А что София покупала? Какого препарата не хватало во время поступления? То есть, и какой она приобрела препарат, я не знаю. Как бы государство тоже выделяет деньги. Как бы государство помогает. Мне как бы люди спрашивают, какая сумма вам ну, то есть, на данный момент необходима. Я говорю, на данный момент, то есть, э, препараты все есть. Но, то есть идет речь о том, что будет реабилитация, то есть долгой и сложной, и как бы финансово тоже очень затратной, то поэтому как бы люди скидывают. Я на данный момент деньги никуда не трачу, они, а то есть я могу предоставить uh -huh. полную отчетность, uh -huh. то есть какая у меня сумма как бы есть. Ну вот как-то так пока мест. Uh -huh. А на данный момент, ну, то есть, э, та сумма, что у вас сейчас есть, то, что вы непосредственно вам люди uh -huh, перечислили uh -huh. помощь, вот она, допустим, uh -huh. у вас э, сколько сейчас? Давайте я пока с вами не, не ну, могу да. сказать такой. То есть да, это да, пока я пока с адвокатами да? я буду дарить. Да, ну, да, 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 вам... да, просто как бы я говорю, у меня как бы есть маленький ребенок, которому как бы нет еще и года. Ко мне не подошел ни один, ни военный. Никто и не спросил. Скажите, Инна, а у вас есть за что жить и за что кормить ребенка вообще? Uh -huh. Ну, то есть, вот даже элементарное прожиточное минимум какое-то мне не выделили. За что я кормлю ребенка, там, памперсы, пеленки и все остальное, то есть, ну, для этого тоже никого не интересует, это а благодаря друзьям и вот людям неравнодушным, которые помогают. Uh -huh. Ни один военный даже не подошел, хотя все знают, что у нас есть ребенок, которому вот на днях будет годик. Uh -huh. Ну да, начинается, ну то есть такая позиция, что вот, вот все помогают непосредственно военные, хотя на самом деле этого нет, правильно? Ну я, может это и есть, но я просто мне не, не видно этого. я, говорю, я не знаю, ну, ни одного военного мне ко мне не подо, никто не подошел, не представился. Я такой-то, такой-то, чем я могу вам помочь в данной ситуации? Угу. Ну, то есть такого как бы не было. Я говорю, а то что там Софии передают в руки, ну это уже извините, это вы лично Софии передаете. Uh -huh. Иночка, скажите еще пожалуйста uh -huh. что ну вот по состоянию со Славиком как uh, сейчас состояние так, кажется, есть, стабильно да? да тяжелое состояние то есть ну, без ухудшений ну то есть стабильно тяжелое uh -huh. то есть на данный момент так как все и есть хорошо Понятно. Угу. держитесь тогда, спасибо вам за. Да, хорошо, вопросы. спасибо, спасибо большое. С тоже, да, напишем если угу. что с вами тоже еще свяжемся. Да, хорошо, хорошо, спасибо, вам, да. спасибо да, да большое. Удачи. держитесь. До да, большое. спасибо я вам большое, спасибо. До свидания. До свидания.